ну просто очень безумные игры. Ты что танцуешь? Я чую мясо. Блин, вот зря я все белые пятнышко забрызгал черной чернилой. Блин, вот сейчас я не знаю, куда идти. Вот, блин, сейчас бы сориентироваться. Вроде говоря, о, вот белое пятнышко. Блин! Эй, ты, толстячок, подойди-ка вот сюда, да, сюда. Ну, все нормально. Мясо! Еще одна очередная охота на демона, блин. Ну что ж. Египетская сила! Так, мне понадобится самое базовое. Да, блин. Отвали, бэби! Вот, блин, так поспоришь против скоростного трамвая с ребятами, легко не отделаешься. Так, вроде сюда упал ключ. Так, пойдем, только осторожно, ясно? А ты уверена, что тут безопасно? А ты доверься моей женской интуиции. Так, вот он ключ. Блин, что за звук? Сзади! Дробовик не мне жду глаз, ты снесла ему башку! Вот они, давай съедим их! Ой-ой! Ого! Кстати, ты веришь в Бога? Я? Да ни за что! Я не верю в сверхъестественные силы! А ты чего спросил? Веришь в Бога? Да не, я тут просто вспомнил про богов Олимпа. Афродита, Арестам, Зевс. А чего тебе сразу на мифологию потянуло-то? Да вот, льет дождик, как бы по нам не ударила молния Зевса. Че? Боишься, что Зевс ударит нас своими молниями? Я думаю, ты перегибаешь палку, брат. А представь, что типа он за нами наблюдает. Ага, еще сидит где-то и за нами смотрит, типа смотрит на нас и слышит, что мы о нем говорим. Сейчас такой по всем нам трем сразу как жахнет молнией, и мы будем лежать без сознания целую ночь. Ага, а еще назовет нас богохульниками. Мы такие, пошел на, Зевс! Хорошо, что нет богов. И бог Олимпа Зевс всего лишь сказка для детей. Верно. Давай не заморачиваться и сторожить контейнер. Да вы оба заткнетесь там! Не существует никаких богов, их нет и не будет! И Зевс это всего лишь миф! Да ладно, нельзя что ли повеселиться? Вы, жалкие смертные, сейчас ответите за свое богохульство! Богохульники! На, лови зомби-фашист гранату! На, второй зомби-фашист, лови гранату! Ладно, это был эпик. Не, конечно, понимаю, крутая пушка, броня в стиле 22 века и крутая напарница со стрелами и луком. Бикини, блин. Не, ну блин, Шева, ну ты можешь поменять свой... Ладно, это все меняет. Крутые сиськи, крутые сиськи.